Как приготовить полезное и одновременно вкусное блюдо и какие продукты выбрать для этого? Масштабный проект «Умное питание» накануне стартовал в столице региона. Диетологи и шеф-повара провели мастер-класс для старшеклассников. Первыми с новыми навыками ознакомились учащиеся школы номер 1 города Якутска. Репортаж Анастасии Кобызевой. А мы же должны просто все высыпать? Брускетта с ростбифом, стейк из куриного филе, запеченный картофель и ягодный смузи. Эти, на первый взгляд, сложные блюда приготовили школьники. Десятиклассник Александр Сороков признался честно, готовить не любит. Но на мастер-класс по умному питанию пришел с удовольствием. Молодой человек предпочитает питаться правильно и уже хорошо знаком с некоторыми золотыми правилами. Питание там, где нету жира. Допустим, та же куриная грудка или кролик с уткой. Это довольно диетическое мясо. Здоровое питание это надо есть в меру. Надо знать просто свою меру. Умное питание строится не только по принципу умеренности, но и опираясь на качество продуктов, отмечают специалисты. Как правило, школьники в этом вопросе неразборчивы. На обед, к примеру, могут съесть чипсы и все запить газировкой. Последствия от такой трапезы плачевны. К сожалению, в последнее время растет заболеваемость среди детей по сахарному диабету, потому что они очень часто употребляют именно высоко сахаризованные, газированные напитки. Мы хотим, чтобы вот именно старшеклассники, которые в последующем уже выйдут из родного гнезда, будут самостоятельно жить. Кто-то поедет учиться, кто-то будет работать, чтобы они научились готовить полезные продукты именно из обычных продуктов. И диетологи, и кулинары убеждены, что питаться правильно не затратно. Ну а чтобы получилось вкусно, важно помнить одно простое правило. Приготовить душой. С любовью. Авторское решение. Через полчаса у Александра уже готово первое блюдо – стейк из куриного филе. И вкусно, и быстро. Легко готовить. Возьмем кусок курицы, просто добавляем ее приправы, травы, смазываем в пергамент и обжариваем. Все. После мастер-класса школьники узнали чуточку больше о правильном питании. В планах у организаторов охватить все городские школы. Для подростков это особенно важно. Как правило, они не придают большого значения тому, что едят. Важно помнить, контроль над питанием – важнейший аспект здорового образа жизни. Анастасия Кобызева, Григорий Николаев, Якутск.